Всем привет, ребята, это я Даня. А Максим, поздоровайся. Здорово всем! Сегодня мы играем метель. Вы сейчас скажите, зачем я Максима привел? Ты скачал, что ли, как его, метель с мультиплеером? Нет, он будет мне помогать. Да, Максим? Да! Готов к игре. Дайте мясника открыть. Говорю, начать игру. И давайте игра за Юджина. Давай. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня. Но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Та-та-та-та. Короче, взяли меня, потом не помню. Написано. Вот так вот по короткому. Бабку и начали сбивать, пока я не потерял сознание. О, давай. О, сено, мы лошадь. О, это же... Это же кататься прям на сено. Оп, опа, а говно ставил. О, уже отмычку нашел. Кстати, кто у нас здесь такой плохой? Это маньяк. И, кстати, маньяк заперт он на ключ. Ты мочишь меня ключом. Все, открывай дверь. Аккуратно, не походи собаки, ты мол в пари по мяснику. То есть... Мясника уже Ёперный ты театр. Блин, хорошо, это не шут. Надеюсь, это... Если это была игра про шута, это пиздец был, когда открываешь вот это... Капкан. Это был пиздец. Когда открываешь капкан в шута, игру про этого шута, про вот этого, который создал метель. Да. Компания. Это вообще кликать весь день нужно, чтобы состариться. Это какой-то... Тихо! Куда ты идешь, дебил? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то? Вроде все на месте. До свидания, Тимати. Ушел этот дебил. Бежим. Давайте быстренько откроем шкафчик. А у меня есть ключ, алло. У меня есть ключ, алло. На другой ключ, что ли? Вы что, обалдели? Как маньяк. Найди, и еще тебе... Тихо, Максим, хватит болтать. И вообще-то иди вон. Шучу. Что ты ко мне подходишь? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так. Вроде все на месте. Такое идет, как Путин широкий. Да. Типа крутой или что, шлю? Быбра! Нахер. Да ёперный ты театр, я забыл, что здесь дага. Да. Веревку возьми, дебил. Тут нет веревки, мне не потекло. Ты уже третий раз попадаешь этому тупому маньяку.
Ты помнишь, когда мы... А так правда кататься, что ли, сделано? Я помню, как... Тихо. Я собаку дразнил вот так именно. Да, вытряхаемся. А чё там? А чё ты туда подходишь? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Видишь, какой? Даже вороны каркают, что такой умный. А ты как дебил. Даже не можешь проверить, клетка открыта или нет. Сразу уходит. Тут надо по логике. Да. Хай нам деньги. Слабо. А, ключ от этой хрени. Тихо, капканы везде, даже у тебя. Колбаса. Колбасу не надо брать, а то маньяк, иначе... Кастрюля. Иначе пойдет и уйдет, и нам придушит. Старая дверь. Вопросик. Вопросик. У кого с задницы вопросик? Огонь. Пупсик я пустил. А можно ручка. Пиздец. Сейчас. Ты тихо, Максим, ты долбал. Да-да-да. Кого долбал? А может шрабру надо взять? Метла. Все, подметаем следы за собой. А включить или выключить? Ладно, здесь мы разобрались. Здесь хрень. Я хотел в погоде битву. Все закрыто, то есть выключено. Подожди, а может коробки проверить? Не надо. Да, Максим, я хочу что делать. А, подожди. Ах ты задница, нужен нож, чтобы порезать. Сам ты такой. Тупой нож. Я вообще-то под маньяка, он тупой вообще. А какой кот может быть? А где здесь кот? Начи маньяк? Ты маньячела, короче. Маньячела, маньячел. У кого есть чел. Так, здесь пипец. О, веревка еще одна. Куда она тянет? Что там внутри? А, понятно. Отлично, ничего мы не найдем. Он прям смотрит на меня жадно. Где тут маньяк? Он вообще маньячел. Подождите, что-то на доске. А, это текстурка. Может, здесь где-нибудь. Я уже эти... проверял. Как заперто на ключе, на какой ключ именно. А может... Ля-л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 я. Ну и... Какого ты черта лаешь? Быстрее закрываем ящики. Да нахер ты такой медленный? Закрой! То есть открой! Тихо. Попался! Тварь! Нахрена? Ну, там еще есть. Почему время останавливается на 7, а потом он идет заново? Папички у нас головы убил. А было надо руками его дубасить. И головой мотать. Че мы... Возьми шрабру его как? Дебил какой-то. Убей шрабра его, дебил. Блядь. Возьми шрабру его, подмети его рожу, а потом избей его шраброй этой. Не знаю, сделать топор и его как зарежь. Что ты как трус? Вот отмычку задницу засунь.
Где, Матерь Божия, нож? Ну, нож. Я смеялся. А куда? Погоди-ка, что-то здесь не так. Кто насрал на дверь? Чё там слава дверь? Тихо. Подождите, там что-то появилось. А, там была ворона. О, ключ, ключ. Бери ключ нахер. И беги, скотина! А, ой, уже беги, беги нахер. Беги, беги, Фасикок. Сделаю вид, что ничего не произошло. Беги, Фасикок. А, типа мы вот так будем срать на кровать. Не смотри, я голенький. Тихо, тихо, тихо. Вот так вот, вот так вот. Так вот спрячемся от маньяка. И мы напьемся коньяка. Тихо, я какаю. Я ящик закрыл. А. Вроде все на месте. Это маньяк уже дал мне вот этого, как его, ну да, и дал мне спастись. Да, Ключ. да просто напади на него во слабу, и поедь ему на голову и нам на фи. Здесь включаем свет. Не знаю, какой у нас персонаж, гей. Гей стоит уф. Но я веду, какой он дебил, что он просто не может маньяка попить. Ведром этим. Что здесь у нас? Код 707. То есть 107. Стой, я в Америке. За 000. 0. 07. Открыть. А, Ножик. нос. Молодец. Эй, обдевай. Хотя бы на один шаг продвинулись. Отвертка. Возьми. И повесь. Так, ладно, теперь что нам делать нужно? А, я знаю, надо Па-па-пам. Выключил. Так, ладно, теперь открываем эту... Да какого черта? Дерьмо! Дерьмо! Дерьмо в собаке, я быстрее. Чё? Щиток закор. Да щит. Что-то ты... Я что-то забыл. Ой, тихо, блин. О, я забыл что-то сделал. Я что-то обязательно забыл. Не иди ты туда. Не иди. Не иди. Блин, сейчас он впадет. Вот он. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Фух. Подожди, а маньяк не понял, что кто-то дверь открыл? Нет, он не понял. А почему он нас не наругал? Кто открыл дверь? Если ты не то Симаова, там он никогда не говорил. Он говорил, клау, да я! Никто. Попался. Не знаю, шарабру взять, что ли. Флагу нельзя, а то маньяк выходит и тебя убьет, потом флагу попала. Ладно, положим шарабру на место. Тихо, папа, здесь. Надо что-то... Вот такая. Во! Какого, блядь, черта? Это была ловушка. Нет, это не была ловушка. Берем ключ, закрыл. Заметаем с собой следы. Быстренько выключаем свет. Быстро я сказал. Закрываем дверь.
Я все. Давай, сука! Ну какого нахер черта? Я закрыл дверь. Я закрыл дверь. Ну, Слава, яйца. Слава яйца. Ну он заметил, что там бутылки будут поломаны и все. Нет, он не заметит. Нет, заметит, я знаю. Все, нам Я пиздец. Все, нам Маньяк, пожалуйста. Погоди-ка. все. Что-то здесь не Все. так. Думаешь, я не замечу осколки бутылки? Я сейчас с тобой буду драться! Ау! И лыл, он меня затрахал. Господи, боже мой. Ладно, какая-то попытка. Мне дали вторую попытку, я воскресил всех мертвых. Ну, Слава. Да ты чё, обалдел? Какой на какой ключ заперто? А ты уклонись. Вот, у меня ключ. Ключ от чего? От шкафчика. Пипец. Ладно, давай попытка. Нет, теперь нужно найти еще что-то, чтобы закроет этот рот, вот это... Давай, закрывай дверь. Я знаю, что надо делать. Закрой свой рот, собака. Ну-ка, брысь. Максима, может, ты будешь подсказывать, что мне делать надо? Да, я все знаю о метели. Так, подожди, когда он уйдет. Еще в ей малула. Я заметил, через окно можно руку туда просовывать и вобрать этот ключ. Да там больше ничего нет, Максим. Вот, я открываю. Там больше ничего нет. Закрой. Надо было важно. Надо быстро делать же свои грязные делишки там. Раз, два, три, А, он выключил, оказывается, канализацию. И здесь есть ключ. Я нашел ключ. Я сломал игру. Ребята, я сломал игру. А маньяк узнает, что надо дверь закрывать или нет? Не надо. Уже нашел ее или нет? Блин, здесь так темно, прям не видно. Подожди, нам нужно найти лампочку. Блин, длинная жратница. Здесь можно спрятаться от маньяка. Отличное место, чтобы спрятаться. В той. Да-да, отличная. Я что-то там видел, поднимись. Да подожди, там ничего не видно, Максим, дебиль. Короче, это не проехала, который ты заметил. Я там едет того и Во. Электричества нет. Надо закрутить лампочку. Окей. Ладно, ну, в темноте найдем. Надеюсь, паука не найдем в темноте. Да, правда, у тебя здесь лампочка. Подожди. Это что, боковой баллон? Подожди, я должен найти все в темноте. Я все помню. Как в темноте устроено все. Здесь должен быть где-то должен быть ящик. Не, метель все-таки. Ладно, придется мне искать лампочку. А я гений. Я все-таки гений. Знаешь, от чего этот ключ? Угадай, Максим, от чего это ключ. Я даже тебе подсказку дам. Давай. Сдаешься? Нет. Отсюда. Я знаю, а в кашечка, который у тебя был, конечно. Подожди, там нужно... Это... Я дебил. Это нам нужна ручка. Вот это, чтобы открыть. Вот это мы открыли. Нет. Во! Я бы говорил, Гаечный ключ. то это замок, а этого в кашечка, который... Без рукоятки. который А нахрена мне тогда гаечный? ключ. Я все понял.
попался. А нахрена тогда гаечный ключ? Вопрос. Да, большой вопросик. Могу так. Ладно, гаечный ключ. Может, от чего-то. Так, ладно, дверь оставляем открытой и свет оставляем. Потому что маньяк у нас оставил это все в вылеченных данных. Ты что, вообще второй дурак? Он оставил дверь открытую с открытым светом. Ладно. И сейчас он скажет. Ну, маньяк, если ты меня Максим, не прыгай на мою кровать. Ладно. Если ты меня избьешь, ты дебил? Это ты открыл дверь, дурак! Во что людей бить? Ты открыл дверь, во-первых. Во что мы ничего не делаем? Во что? Нет, ты видел сам? Это вообще это нечестно. Он открыл дверь, оставлен им свет. А свет, он это сделал сам. И сейчас он просто закроет дверь. Да, закрыл дверь и выключил свет. И что дальше было? Все, это последняя попытка, у меня больше нет. Если я сейчас открою, тут будет день. Шум! Ну где мне найти лампочку? И сделал самый большой суши. Что, ага? Чё, ага? Попался! Ладно, всем пока. Про этого маньяка больше не спрашиваем.